Это красота. Тот самый кайф для колдовства. Зелень. А какой? Либо сидеть. Покажи, где сидеть. Покажи. Это он не записал. Ну или здесь, или ниже, вот тут со спинкой. Ну тут со спинкой это удобно, это точно. А костер у тебя где будет? Вот он уже собран. С этой стороны, если обойти, он собран. Они далеко? Не, наоборот, он же яркий будет. Яркий? Я по плану яркий себе сделал. Все заложено То есть внизу. вот все вот это вот горит, да? Да. Но не сразу только. Не сразу. Потому что надоест тебе сжигать все и оставишь кому-нибудь. Не, я все аккуратно. Нет, тут все разложено. Вот, будет Угу. огонька сверху вниз. Так где костер там будет? Здесь будет костер и здесь. Ага. Ну ладно, разберешься. Разберешься. Два костра. Ну вот. Хотелось там, потом в низовье. Ну. Получится, что вот так буду сидеть. Ладно, пойдем. И что ж Так, а спина у тебя будет на что опираться? на это? Ну я потом лягу, Андрей Николаевич. Ну то есть ты потом только. Я потом вот так сделаю. И вот так вот, ну. Вот так. Потом туда вдоль лягу. И даже попробуешь заснуть, да? 100%. Только чтоб жарко не было. В прошлый раз так лег. Да. Я тоже подальше в этот раз костер поставил. Да, но я ее отодвину просто. Хорошо. А потом сядешь вон под ту сосну, да? Подбросишь вот эту дровину, сядешь под ту сосну. Ну надо же, чтобы тоже тепло было. И все, у меня вот это уже.